Клас! У Тамари новий дом. Ви всі прикольно бути секретним агентом. Щоб тебе не вичислили, міняєш з дома, як перцятки. З такими темпами я до пенсії з Тамарей полміра об'їжджу. Молодець, Віталік. Удачно зенився. Тамаречка. Оля! Ну что ты начинаешь? Я бы тебе с удовольствием выгулял. Но мне пора на работу. Надо идти в парк. Потом погуляй. Виталик, нужна нескромный <звук> вопрос? Да. У нас так и не было первой брачной ночи. Возможно, у тебя какие-то проблемы по мужской части? У меня? <свист> а кто жалуется по утрам, что одеяло поднимается, а так что ноги мерзнуть? <свист> Просто у меня эти дни. Какие дни? Выходные. У нас у такое бывает. Просто мы об этом никому не кажем. Так, ладно. Мой папа передал посылку из Грузии. Вот. Сегодня в 5 часов ты должен быть на автовокзале. Подойдешь к автобусу Белиси Киев и заберешь сумку, понял? Хорошо. Ну, до 5 часов все времени богато, все успею. Привет. Ты где всю ночь был? сильно Спокойно, спокойно. Я, устроився на работу, а -а -а -а! в начну смену, охраняю магазин охранной сигнализации, да. Что это за кольцо опять у тебя? сюрприз тебе хотел сделать. Ты взяла и все испортила. Все твой... Ладно, Виталик, у меня к тебе просьба. Вот квитанция. Сходи, пожалуйста, в химчистку, забери мое платье. Не вопрос. Так, работаю до четырех. Ну, так времени все полно. Все вспью. Посыпать тебя нет рядом. Нормально вообще. Уже не было всю ночь дома, а она спит. Так, что это за кольцо? в ломбарде забрав бабушкины. Все на Понятно. Так, в общем, я иду в магазин, а ты должен через час зайти за мной и помочь забрать сумки. Сейчас. Время любой новости спею. Мы называли Виталик порядочный сын, а ты ему не интересует. Ой, ну и ладно. Будешь жить потом с двадцатью котами и залить, чтобы упустила свой солнце. можем проехать ко мне. Только в пять приезжают мои родители, так что у нас есть сейчас. Сейчас уже, сейчас уже четыре, да? Капец. Мы не сплати, Наташа, надо забрать. Наташа, она прибьет. А тут девочка согласна. А потом все Тамара с Настей это Ладно, все, пока. Ой, Богдановна, что я плохо себя чувствую? молодой человек. А вы куда идете? магазин нашел. А, ой, а, -а может и нам и за лекарством Для сердца. Че, прикалываетесь, не вообще не по пути. После доявления на нашу херю. Буй, да, ну на. відведеш. А ти говорив, що тобі не по подороги. то пойдёшь в аптеку мазь для глаза покупать. То возьми нам ещё лекарство от сердца. Тут подосіть. Ви, Ви відкрийте хімчистку. Извините, но мы уже закрываемся. У нас сегодня короткий день. Я кто? Мне строится, надо забрать платье. Во все це. Ну, я тоже спешу. Приходите завтра. Ні, ну пожалуйста. Думаю, мені придайте до завтра выслушивать такие безответственные і мені нічого не поручить. Ну ладно. Я открою вам химчистку, но только при одном условии. Если вы мне поможете донести сумки до дома. Не вопрос, если так и сухого можу таскать сумки всю ночь. Туда-сюда. Все, <свист> <свист> я, я серьезно говорю, да. И что? Ну и сухих. И нас поразив килограмм крапивы. <свист> серьезно? <свист> я все месяцы такими стеками ходим, я хомяк. Присаживайся. <свист> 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 Спасибо, Виталик, что помог донести мне сумки. Да, <свист> Ты очень веселый парень. А может останешься на чашечку чая? <реш> чашечку чая? А не остаться, да? Если честно, 33 года чая я уже не пив. У мене, можно сказать, пересохло все. <реш> Ну тогда ты подожди меня здесь, а я пойду переоденусь. Будь с пять, я не знаю, в твоем Тут чай. Глупо, у меня 6 минут, я бы успел бы все. Так, раз надо бежать. О, Евгенюна, слушай, а ты можешь автобусом передать посылку внуку? А ты что, не можешь? Евгенюна, я не могу, потому что я, я и е посылка. Так дешевле. Ты уж там как-то трамбуйся, девушка. Попался! Что украл такое? платье и хотел сбежать, да? Я не украл, а забрал его с химчистки. Усил квитанции. Так зачем тогда бежал? Потому что я опаздываю на автовокзал за посылкой. Извини, Виталик. Просто мы сейчас работаем по новому. Бдим, так сказать. Бдите, да? Понимаешь, что если я сейчас напишу заявление, то це статья. Виталик, не надо. <laughs> Давай, может как-нибудь решим, а? Виталик, а ты где? Настя в парке. А чё так тяжело дышишь? Просто а -а -а, решим трошки побегать, провести свою форму. Ну смотри, я уже все купила. Можешь меня забирать и помочь донести сумки. Настя, ты можешь здесь трошки походить по магазину? Мне надо еще пару кружков завернуть. Все, пока. Здрасте. А, это автобус из Сент-Тибилиси. Конечно, дорогой. Слава Лу Богу, не перепутал. <свес> Мне надо забрать сумку. Какая ваша? Ну, вы горсочек вообще включайте. Понятно делаешь что сама красива. <свес> Все. <свес> Спасибо. <свес> <свес> Алло. Да, Настя. Виталик, сколько мне тебя еще ждать? Забери меня и помоги донести сумки. Я сейчас уже до тебя бежу. Все, Настя, пока. Тяжеленько. Интересно, все, сюда папа Тамары напхал. Для Вадима. При чем тут вообще Вадим? Стара. Подождите! Это же та сумка! Подождите! Подождите! О! Капец! Как мне это все задолбало уже! Все, надо сказать, всем правду про три будет, Євгенівна, маю тобі признатися, кое в, в моїй жизни ти, ти, ти моя єдина подруга. Просто крім мене тебе ніхто не зможе витерпіти. Була єдина, а стала бивця я. <рес> Алик, что это? Это не наша сумка. Папа обычно передает фрукты и вино. Ну, ничего страшного. В этот раз решил побаловать. Все. Скотч, степлер, клоф. Тамара, я с тобой хочу серьезно поговорить. Я должен рассказать все, как есть. В меня, кроме тебя, еще две жены. Настя, это была сестра. И Наташа. То есть у тебя три жены. Давно работаю в разведке. Но такой легенды еще не слышу. Молодец. Тамара, есть серьезно, все у меня три кольца. Отлично для конспирации. Надо еще сделать три паспорта. なたした。<タッ><タッ> Папсенька, мені треба тобі признатися. В мене, крім тебе, все дві зини. Одна Настя. О, Настя твоя сестра. Ну, оказалось, ну, що не сестра. А втора Тамара. Секретний інт. Віталік, у тебе три жінки. Ні, ну мені всегда нравилось так я все три кольца. Опять где-то все. Віталік, а чого ти нас всю не забрав з магазина і не допомог принести сумки? Настя, я dulzin тобі признаться, що у мене, крім тебе, все движене. Там Тамара і Наташа. Віталік, як же ж ти мог? Вале, перестань. У Віталіка три жінки. Ой, слава Богу, хоть одна появиласься. Поподозіть, якщо ви мені не вірите, тісу. Вася, три кольца. Ну, правильно. Это ж ты в ломбарде забрал, а это нашел. Пойдем ужинать, фантазер. Выду мое вечно. Три жены. Три, жены. три жены. Хоть бы одна поверила. Я вам повторяю, на переезде панду поездом сбила. Это понятно, но эта сумка не моя. Других нет, берите эту. Привет, Петрович. три. Мы знаем, ты бы заночу. А что случилось? Жена из дома выгнала. Ты не просто хочу побыть один. Я сказал своим зонам что у меня три жены. И ни одна не поверила. Да ладно. Виталик, вот я серьезно три жены? Я думал, что ты шутил в прошлый раз. Ага, ты сейчас шутишь. И ты, да? Все, я спать. Виталик, у тебя брачная ночь была? Не было. У тебя три жены и ни одной брачной ночи. Знаешь, су! Я просто не знаю, скую нате. Ой, всю. Ну, когда ти обмануваєш свою дівчину, то в тебе начинаються проблеми. А когда ты говориш їй правду, проблем становиться.